Моя любовь, ты надоела мне. Ты уже выросла и стала совершеннолетней. Пора уходить от меня и начинать вести самостоятельную жизнь. Можешь пойти учиться или работать. Хочешь, найди себе друга, пусть он учит тебя в свою страну, оленью. Я устала кормить тебя и заботиться о тебе. Мне пора позаботиться о себе. Ты же не считаешь своим долгом кормить меня, заботиться обо мне. Да и какая может быть симметричность в любви? Я умываю руки по поводу твоей дальнейшей судьбы. Но мое сердце, конечно же, остается открытым для тебя. Ты всегда можешь приехать и навестить меня, выпить со мной кофе, поболтать о том, я о сём, я и ты.